Так, вот этот момент, эта система управления. Понятно? Она да, немножко как-то а, если Импульсы могут быть разные, для этого, получается. Да. Они по как раз модулируются так, как нужно задать. Понимаете? Тут уже. Э, и получается-то интересно, что тактовая частота здесь не заразу, она автоматически получается. И причем эта тактовая частота начинает меняться. То есть здесь не постоянная тактовая частота, она как-то там гуляет. То есть здесь... А, лопает, тогда, вы... а зачем нам нужна тактовая Наша вы задача будете? получить синусоиду на выходе. Мы получили. Но наша нет, но не, не открывается в один момент. В один а в один нет. нет, нет. А в вот. вот. каждый момент времени вот эти ключи будут работать, так, чтобы сформировать нам да, прибудку И теперь мы не привязываемся никакой там к этой пиле, то есть ее здесь нет просто, а тактовая частота получается автоматически какая-то. Она меняющаяся тактовая частота. Здесь еще дополнительно же получается частотная модуляция. То есть меняется частота вот этой тактовой пилы. То есть не только здесь, ширина импульса меняется, а еще и меняется частота тактовая, то есть частотная дополнительная, частотная импульсная модуляция, широтная импульсная и частотная импульсная модуляция. Здесь нет этого генератора, а он получается автоматически, вот за счет того, что мы загнали ее туда и переключаем. Что там Нет, у нас будет первая гармоника, то вот что она такая. И мы, если мы сделаем пороги вообще небольшими, узенькую в этом пощение, то пульсации будут очень высокочастотными, приближаться будут к самой синусоиде в а качестве выходного тока будет лучше. Регулировать это шириныще ширину щели мы и будем улучшать качество. Она получается регулируется за счет нет, ну тут одно, одно, одно один, что -то. мы задали, допустим, какое мы хотим получить качество толпы, да? Вот эти пороги, знаем, что вот такой разброс допустил. Вот, вот эти пульсации, пульсации, если они присутствуют, то они греют двигатель. Чем больше пульсаций, тем хуже. То есть мы двигатель разогревается. И чтобы он нормально работал, мы должны снизить на него нагрузку. Вот эти пульсации влияют так, да, что мы должны... снижать нагрузку на двигатель за счет вот этих пульсаций, поскольку они дополнительно разогревают двигатель. И здесь мы можем качество улучшать за счет выбора вот этих паров. Понятно? Значит, Это хорошо, когда все фазы работают независимо друг от друга. То есть, когда 0 нагрузка по одной фазе, то есть у нас получается, нагрузка все время может подключаться иметь вот такие состояния. Э -э вот так подключаться, либо так. Здесь-то мы определенно знаем. Если мы эту нагрузку подключили к плюсу, то к ней ток нарастает, если к минусу он спадает. А вот здесь, в зависимости от того, как эти фазы будут включены. Ток будет нарастать или не будет нарастать в этой фазе. И могут получиться моменты, когда ток дорастет до этого момента, но силовая схема имеет такое состояние, что в этой фазе ток продолжает нарастать. И нужно, нужно вернуть снова в этот порог. И тогда, когда ноль нагрузки оторвано от нуля сети, ну я уже не буду здесь в подробности, Нужно еще дополнительный порог, положительный и отрицательный. Когда система вываливается из вот этой вот синхронизации, то вот за счет этих дополнительных порогов мы снова включаем так вентили, чтобы заставить, именно, вернее так, чередование фаз включаем, чтобы заставить учиться нужны вентили и заставить ток спадать. Но ну, это тонкости такой системы управления. И чтобы избежать этого, чтобы избежать этого, строят более сложные системы. Ну вот первый подход это вот эти породы дополнительные, которые вылавливают, что система развалилась в нужное положение, включив соответствующие деньги, либо придумывают, ну это были такие еще разработки, следить за двумя фазами, за двумя фазами, причем частоты их связать, а третья фаза получается автоматически, это один путь можно ну, и так делали, значит, э, такие преобразователи для станков, для станочного электропривода выпускали вот на заводе станка электропривод, на да. у есть такой завод, да? он был раньше крупный, серьезный завод, сейчас там все развалилось, но все равно продолжают выпускать, и там выпускали такой преобразователь, инвертор напряжения со следящей системой управления. Со следящей системой управления для станков. Значит, э, эти преобразователи шли на э, московский станкостроительный завод и там комплектовались вот станочный, э, этот станочный парк комплектовался вот этим преобразователем. Но они пошли по-другому. Они вот в этом Треугольное напряжение. треугольное напряжение. И это треугольное напряжение как-то начинало выравнивать э, частоты вот в трех фазах, вот эти высокочастотные. И шла синхронизация частот переключения вентилей вот этим навязанным треугольным напряжением. То есть дополнительно еще сюда э, вводилось э, напряжение пилообразное, пилообразное и вот эти частоты синхронизировать. И вот этого эффекта, эффекта выскакивания из слежения уже не было. Не было. Вот такие привода работали. Привода работали. Такой привод, ну, вернее преобразователь раз, назывался размер 2Т и выпускался долгое время заводом стали очень приятно. Вот как раз там применялись частотно-токовые системы управления, которые были очень простые и легко осуществлялось регулирование скорости машин переменного тока в станках. То есть редуктор выбрасывался только одним.